Любая влага, влитая в кувшин, спешит принять его литую форму. А слово, проникая вглубь души, ей сообщает собственную форму. Тьму искажает образами ночь, в конях отстали борзые комони. Всегда, повсюду, горлом превозмочь границы ужасающих гармоний. Так, в мир входя, мы изменяем мир. Он оболочка, мы его основа. Мой мир, рябясь, морщинясь, как эфир, приобретает очертания слова. Искрится дым, сгорел последний том, но вечен знак над легким пеплом букв, над кошмами, над каменной плитой, изогнутый лекалом мыслей звук.